Это не съемки скрытой камерой. Это не постановка. На видео реальный чиновник. Запись ведется в открытую. Нам удалось выяснить, почему бывший мэр Грозного Ислам Кадыров был снят с должности главой Чеченской Республики. В распоряжении ЧГТРК «Грозный» оказались 8-часовые съемки, снятые личными операторами бывшего градоначальника, допросы мошенников, требования погасить задолженности. Все это должно было остаться за кадром, скрывая настоящие приемы и методы чиновника. Нельзя не отметить успехи бывшего мэра, при котором город претерпел значительные изменения в лучшую сторону. Но сегодня речь пойдет не столько об успехах бывшего градоначальника, сколько о некоторых методах его работы. Большая часть записей посвящена мошенникам и распространителям наркотической и алкогольной продукции. Но эти кадры превышения полномочий должностного лица над людьми, которые вы сейчас видите на экране, вынудили нашу телекомпанию обратиться в правоохранительные органы и заявить о правонарушении. Забегая вперед, отметим, что по фактам, запечатленным на этих видеозаписях, уже начата проверка. После просмотра видео становится понятным, что все это фиксировалось для доказательств. Бывший мэр Грозного таким образом запугивал героев съемки и гарантировал достоверность признаний. Как эти признания выбивались и какие противозаконные и циничные методы использовались, расскажем подробнее. Конец 2012 года. В Октябрьском районе Грозного активными темпами идет строительство 12-го участка. Власти республики возводят добротные кирпичные дома. Идет строгий учет жителей участка, чтобы исключить риск мошенничества. Но все равно находятся аферисты, которые предлагают новый дом в строящемся поселке и участок земли за 500 тысяч рублей. На этих кадрах вы можете видеть, как потерпевшая передает мошеннице свои кровные деньги, с трудом собранные в долг у родственников и знакомых. Небольшую группу мошенников вычислили при помощи прослушки. Ислам Кадыров в течение нескольких часов допрашивает задержанных, пытаясь выстроить цепочку аферистов. На кону судьбы десятка обманутых людей. Женщины упорно не признаются в совершении преступления. Не остается никакого другого способа, кроме как запугать преступниц, чтобы вернуть потерпевшим деньги. Я специально камеры говорю. Электрошокер на записях используется многократно. Мы не будем показывать каждый из этих моментов. Их много. В ход также идут различные психологические способы воздействия. Ислам Кадыров пытается получить от одной из женщин имена и фамилии сообщников. Начинается шантаж о приписании пособничества известным во всем мире террористам. В другом кабинете еще одна задержанная. Ее допрашивают отдельно. Спустя несколько часов прессинга и сопоставления их показаний, наконец-то вырисовывается реальная картина преступления на многомиллионную сумму денег. Угроза физической расправы и прилюдного порицания стали кульминацией раскрытия дела.
Одна из потерпевших Айзан Байсункаева, у которой мошенницы обманом забрали последние деньги, пообещав выделить дом для нее и ее сестры-инвалида. 12 участке цену херду лорду ала эцайна да то топхена дөнда нарега долор даккан и аштелерас эцену цагалерса цонгшо саиши ти проблем сиисесо не лика да токшоксо на сегодняшний день эцену цагалерса. Среди прочих обнаруженных записей съемки ночных визитов в квартиры должников коммунальных услуг. Мэрия, силовики, представители коммунальных служб. Такие рейды не были редкостью в период бывшего чиновника. Но что тогда осталось за кадром, сегодня стало достоянием общественности. Этого старика, недовольного формой общения, скручивают. Невольным свидетелем ночных рейдов стал и известный в Чечне Лема Сатуев, попавший в объектив видеокамеры. Уважаемый в республике артист, который также являлся злостным неплательщиком, как и все жильцы дома, не был в восторге от непрошенных гостей и от характера их общения с квартирантами. Сегодня заслуженный артист Чеченской Республики Лема Сатуев делится своим мнением о бывшем градоначальнике. Есть злостные неплательщики налогов, и с ними надо вести разъяснительную работу, а не применять незаконные меры. Были такие чиновники, которые превышали свои властные полномочия, и наш глава показал, что это ему не нравится, что таким людям не место в органах государственной власти. В некоторых диалогах должники вступают в словесный спор, что становится причиной шантажа со стороны бывшего мэра. Так, мировому судье Ленинского района Грозного, который, кстати, не платил коммунальные услуги и имел при этом двухэтажный дом, Ислам Кадыров угрожает подкидыванием чего-либо запрещенного. Некоторых героев видео мы нашли. Аферистки, которые отнимали у жертв обманом последние деньги, утверждают, что получили урок на всю оставшуюся жизнь. Для них тот день стал переломным моментом в жизни. С тех пор нарушать закон и порядок желания не возникало. Ну, так получилось. Головол, ошибка йол сагир. Так, В 2013 году, работая в КУЖХ, я взяла деньги у малоимущих людей для получения квартиры, которые строились для малоимущих людей. Но наше преступление было раскрыто, и нас повели в мэрию города Грозного, и по отношению к нам была применена сила. Но я не обращалась в полицию, так как была рада тому, что не получила тюремный срок, что нас не посадили. Долгие годы подобные незаконные методы работы мэра оставались в тайне, либо не имели прямых доказательств. Интересно, что в 2017 году главой Чеченской Республики именно по этой причине Ислам Кадыров был снят с должности. Больше он нигде не работал. Я очень давно знаю Ислама, считаю его и считал, порядочным, богобоязненным, исполнительным человеком. И для меня абсолютно было понятно, и когда его назначили мэром города Грозный, и он очень многое сделал на этом посту. Вопросы благоустройства, вопросы решения теплоснабжения, водоснабжения, газоснабжения, электричества. К сожалению, ислам перенес очень тяжелые травмы, связанные с дорожно-транспортным происшествием. И в период лечения применялись обезболивающие средства, психотропные вещества. И это, видимо, как-то сказалось на его психике. Но, тем не менее, мы с вами прекрасно знаем, что главным лозунгом нашего первого президента, героя России Ахмад Хаджи Кадырова, был
да восторжествует справедливость. Да, Бог и этого принципа в своем руководстве и оценке результатов работы должностных лиц строго придерживается глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. И поэтому, когда стало известно, что в работе, значит, для достижения каких-то даже благих целей используются недозволенные методы, Рамзан Ахматович его отстранил от занимаемой должности, и вопреки всем разговорам о том, что якобы завтра его назначат туда-сюда и так далее, ни на одну должность, связанную с подчинением ему хотя бы одного человека, он не был назначен. Также я хотел бы сказать, что абсолютная ложь, высосанная из пальца, что якобы его отстранили в связи с тем, что он хотел отравить там и так далее. Это полная ложь, извините за, может быть, не совсем литературное слово, и чушь. Ничего подобного не было. Я в завершение хочу привести неоднократно повторенные Рамзаном Ахматовичем слова о том, что там, где речь идет о соблюдении законности, значит, не будет никогда скидок никаких, независимо от званий, должностей, родственных связей, значит, наград и так далее. В этом вопросе его требования очень жесткие, и они будут и впредь, и это все должны помнить. В правоохранительных органах подтверждают, что видеозаписи, предоставленные ЧГТРК «Грозный» с запечатленными действиями бывшего мэра, стали основанием для проведения расследования. В наш адрес переданы видеоматериалы, по которым проводится проверка. В установленные законом сроки по данным видеоматериалам будет принято процессуальное решение. О необходимости строгого соблюдения правового поля не раз подчеркивал глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров. Буквально несколько дней назад он вновь напомнил о необходимости соблюдения закона всеми без исключения. Если он не соответствует, если есть нарушение, расследование по материалам с участием бывшего мэра Грозного не будет скоротечным. Около 8 часов видеоматериала еще предстоит отсмотреть следователям для принятия объективного процессуального решения. Наша телекомпания будет держать вас в курсе проводимого расследования.